И всем привет! Это вторая часть. За хлеб. И я буду озвучивать «Птица», вторая часть. Заходим. Вот второй эпизод. Первый я уже закончила. Вы можете найти на моем канале. Перейти на мой канал и найти. Читать. Ну все, русский, прощай. Ого, как точно. До выхода осталось 5 минут. На этот раз обе девушки пришли вовремя. В кафе Джинни рассказала Алекс все, что с ней приключилось. Да, я уверена, с ней все будет хорошо. А наша классная поймет, по какой причине ты не пришла, и не будет ругать. Я надеюсь. Спасать чужую жизнь всяко интереснее, чем слушать нашего нудного препода по физике. Подруги фыркнули и рассмеялись. Они еще немного поболтали о том, что сегодня происходило в школе, а потом собирались домой. Ох, сколько времени, мне пора. Пока. Увидимся. Постарайся добраться до дома без приключений. По дороге Джинни решила зайти в магазин и купить немного ягод. Она где-то слышала, что в них больше витаминов, чем во фруктах. То, что надо выздоровляющему. Дома девушка закончила с уроками, поела, почитала книгу и легла спать. После разговора с подругой она стала спокойнее и уже без волнений думала о походе в больницу. Джинни постучали в дверь. Можно. Да, конечно. Школьница вошла в светлую палату. На кровати лежала девушка лет 20 с темными волосами и большими карими глазами. Она вопросительно посмотрела на гостью и попыталась привстать с постели, но тут же сморщилась и отложила неразумные попытки. Здравствуйте, это я вчера видела, как вас сбила машина и вызвала скорую. Спасибо большое, ты спасла мне жизнь. Меня зовут Аманда. Дженнифер, но можно просто Дженни. Приятно познакомиться. Это вам. Она протянула пакет с ягодами. Аманда с удовольствием приняла подарок и заглянула внутрь. На лице зажглась радостная улыбка. О, спасибо большое, но не стоило, правда. Девушка внимательно посмотрела на гостю и кивнула на стул. Дженнифер, приходя к Аманде каждый день и принося что-нибудь вкусненькое. Но знакомка оказалась спокойным и приятным собеседником. Она с интересом слушала то, что рассказывала ей Дженни, но мало чем делилась в ответ. Старшеклассница приходила к ней почти каждый день, больше 2 недель. Как-то раз они сидели, разговаривая о школьной жизни, обсуждая глупых мальчишек и пили сок с вафлями.
Вдруг Аманда резко сменила тему, пытливо глядя на собеседницу. Ты бы хотел стать супергероем? Что? Сейчас пройдет реклама, и я к вам вернусь. Что? Хочешь быть супергероем? В каком смысле? Спасать людей, делать хорошие дела, наказывать плохих парней, иметь суперспособности. Я тебе не понимаю, к чему ты клонишь? Наверное, да. Каждый из нас хочет быть таким, разве нет? Некоторое время Аманда молчала, задумчиво смотря на вафлю в руках. Затем подняла на нее взгляд. Я вижу, что ты очень хорошая девочка. В экстремальной ситуации не струсила, взяла на себя ответственность за жизнь другого человека. И ты знаешь, я могу дать тебе суперсилу. Ты бредишь, у тебя, наверное, жар. Но Аманда ее слова и не слышала. Ты ничего не теряешь, верно? Представь, что это игра. Просто подумай над моим предложением и завтра скажи ответ. Ты можешь выбрать все, что угодно. Например, быстро бегать, летать, дышать под водой. Если ты завтра не придешь, посчитав меня сумасшедшей, я пойму. Но не упускай свой шанс. А сейчас иди, я устала. Джинни ничего не ответила, выходя из палаты. Что она имела в виду? Это побочное действие таблеток? Побочное действие таблеток? Что значит стать супергероем? Если это такая шутка, то очень глупая и банальная. Женя вернулась домой и занялась мелкими бытовыми делами. Но не мытьем посуды и не уборкой на письменном столе не могли отвлечь ее от мыслей о словах Аманды. Она была такой серьезной, когда говорила это, что если и правда получу суперспособность. Я ничего не потеряю, если приду завтра и расскажу ей о своей мечте. Быть может, она посмеется и скажет, что пошутила. Но почему бы и нет? У Джинни была мечта стать супергероем. У меня крылья, как у Малефисенты. Иметь крылья, как у Малефисенты. Уметь обращаться животных. Ахаха, я думала, что забыла все свои детские мечты. Джинни погрузилась в свои мысли и не заметила, как заснула на кровати. Проснувшись, она от шума пылесоса. «Мама, ну нельзя было подождать с уборкой!» А сегодня же воскресенье. Ура! Она быстро привела себя в порядок и пошла на кухню завтракать. За столом, уткнувшись в газету, сидел папа, который сразу же поднял глаза при ее появлении. «Привет! Доброе утро, Соня! Что сегодня на завтрак? А что ты хочешь?» Какие есть варианты? Яичница. И все? Ой,
простите, пожалуйста, кока-колы напилась. Пожалуйста, простите. И все, чего спрашивал тогда. И все, чего спрашивал тогда. Ну да, могу добавить бонусом свежевыжатый апельсиновый сок. Как тебе? Согласна. Сейчас сделаю тебе с колбасой. Да, пожалуйста, ты лучший папа. Джинни пошла в другую комнату в поисках материи. Женщина активно пылесосила пол. Пришлось тронуть ее за плечо, чтобы она услышала. «Привет, мам!» «Доброе утро, солнышко! Как спалось?» «Хорошо, но можно было и...» полностью залазь, потому что открываю окно. «Хорошо, но можно было и дольше. Мама, а можно я сегодня схожу в больницу к команде?» «Ох, ладно, можно. Вроде никаких важных дел не планировалось. В комнате только приберись. Спасибо, обязательно, мам». После завтрака Джинни начала собираться к команде. Она взяла с собой термос с теплым чаем и купила печенье. «Малышня, простите, пожалуйста, да, я знаю». После завтрака Джинни начала собираться к команде. Она взяла с собой термос с теплым чаем и купила печенье. Если что, первый разговор заводить не буду, то подумаю, что меня можно развести как первоклашку. Больница. В палату постучались, дверь приоткрылась, и показалась девичья голова с длинными волосами. «Можно?» «Да, конечно, проходи. Как ты себя сегодня чувствуешь?» «Отлично. Думаю, скоро меня выпишут. Буду долечиваться дома». «Это хорошая новость. Я принесла чай. Будешь?» «С радостью». После минуты напряженного молчания Аманда спросила: «Ты подумала над моим предложением?» Джинни надеялась, что она не спросит, и в то же время почему-то очень ждала этого. Даже если на мгновение представить, что все, что ты сказала, правда. Я не понимаю, зачем тебе это? Я сама обычная девочка с самой простой жизнью. И не хочешь ничего изменить? Хочу, конечно, и все же. Почему? Это город нужен на помощь, и ты не такая уж и обычная, Джинни. Как думаешь, стала бы обычная девочка таскаться в больницу к почти незнакомой девушке, приносить ей вкусняшки и развлекать беседами? Хорошо, допустим. Каким образом ты дашь мне суперспособности? Это будет не так-то просто. Конец 2 эпизода. Ждите продолжение через пару минут.